Так вот, без рабочего вентилятора, закрытое помещение, дым вываливается за пределы вытяжки. На видео можно видеть немного, но тем не менее пока горит, то есть часть входит, часть остается. Вот. Образуется небольшое облако. И включаем вентилятор сейчас. Дым уходит с потолка весь в вытяжку. Начинает движение, и из вытяжки уже ничего, соответственно, не уходит. Вот весь дым движется в вытяжку. Можно наблюдать. То есть все уходит сюда.